Информацию об отсутствии пожаров подтвердили и в Главном управлении МЧС России по Иркутской области. Кроме того, несмотря на то, что особый противопожарный режим на территории города сейчас не действует, спасатели напоминают о необходимости соблюдения элементарных правил безопасности. Август месяц ⁇ это традиционный сбор ягод, это сбор грибов. Это рыбалка значит, и, соответственно, наши густонаселенные районы и области, особенно север, это уже ну, выход людей в лес. Поэтому выходя в лес, особенно в условиях сухой, жаркой погоды, значит, каждый человек должен знать о необходимости соблюдения мер безопасности. Пожарная безопасность первоначально необходимо исключить внесение в лес любого постороннего источника огня. Будь то это... Костер, будь то это сигарета, будь то это спички, вот это должно быть исключено как таково. Кроме того, Валентин Нелюбов отметил, что эффективность и скорость ликвидации любого пожара зависит от того, насколько быстро будут поставлены в известность пожарные. Их номер телефона известен – 01. Кроме того, в Братске уже третий год действует единая дежурная диспетчерская служба, которая занимается сбором информации и координацией действий различных служб при ликвидации различного рода чрезвычайных ситуаций. Им можно позвонить по телефонам 410-112 либо 112.